Салют, братюня. Соль в хату Роман. Соль. В... <свят> вот всему соль зашла, короче, як теща подлет, да, ой. Да, я, я даже решил не вспоминать в этом выпуске эту новость, потому что и правильно, и но уже у, уже такой мем. Мало того, что подрос, расцвел, но уже и устарел. Новость, он, новость обсосана и облизана оленями и лосями. Запита текило и закушено лимоном. Абсолютно точно. А, потому что и без нее хватает всякой глупости. А, тем более, что я даже видел, что вы без меня справляетесь. Целый сюжет про замок из бутылок шампанского. Я тут ни при чем. Я, я, видел, я видел у Гриши на Фейсбуке трехлитровую бутылку бурбона выложенную. А, Це це правда, тому що в мене сьогодні макс день народження, це подарували надіслали глядачі, хто я не пам'ятаю, але це подарунок я не купляв, а оскільки я не вживаю алкогольні напої, то е, їх вживають мої товариші. А, по поводу твого дня рождения, Роман, кстати, вот скриншот первой новости, он очень будет в тему, если можно, да Так, ні, давай ми нормально почнемо. Стоп. Вернись. <ис encurs> eh, ну не сука, а? Що таке <czego od move razor> yeah, 69, я знаю, між прочим. Не понаслышке, каже Мельничук. А що за поза 44? Ну фантазия-то на месте, поэтому. Ну, в принципі, це вам йогам відоміше. Так, нормально можна почати? Вот палец, вот новости, все як по сценарію. Вот палец, вот новости. А... Вперед. І трьохлітрова бутылка бурбона далеко, да. А... <свят> в Мелітополі. Давайте скриншот. В Мелітополі стыдливі комунальщики прикрили срам русалочки. В одном из парков города коммунальщики дорисовали сказочной героине купальник. Добравшись до обнаженной груди, коммунальщики решили, что в естественном виде ее оставлять нельзя. Уж больно неприлично. Поэтому стыдливые парковые маляры прикрыли срамное место купальником. Вот такой вот модный приговор по ну, Мелитополю. Хорошо, хоть ничего не приделали, русалочки, потому что если бы у бабушки был она бы была бы дедушкой, нам ведомо это, правда Следующая новость. Беля Смилы археологи нашли седницы стародавней каменной бабы. Во-первых, я хочу отметить, что надо очень много времени провести в археологических экспедициях, чтобы вот в этом рассмотреть женские бедра. А, а во-вторых, я думаю, что мелитопольские коммунальщики с краской на перевес уже выехали в СМИ, чтобы чтобы одеть вот это вот срамное место. Заголовок не полный, потому что его хочется дополнить. Более смелые археологи нашли сидницы стародавней каменной бабы и давай изгаляться. Ты понимаешь, в принципе я вижу в всех ну правда не каменную штуку такую, а силиконовую. Смелявские археологи настолько суровые, что их не останавливают. Что ко мне ни бабы не вытримуют. Я думаю, они теперь даже домой не возвращаются, просто они ищут остальные запчасти <говорит> с, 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 с каменной женщины. А, следующая новость. У нас, по-моему, когда-то такая новость была, но это вот из разряда знаешь, что коммунальщики кладут а, асфальт в дождь, а что елки выбрасывают там с марта по май. И вот следующая новость она тоже такая классическая, типичная. А, у Новиці влада перерізала стрічку на відкритті туалетів. А, голова Калуської РДА відзначила, що внутрішні санвузли це необхідність для кожної школи, адже діти повинні бути здоровими та мати всі необхідні умови, щоб вчитися. Ну тобто, в принципі, можна без этого. А щоб калушу пороблено, чи що? Там то машина проїхала без дверей. Пам'ятаєш, я, я потім, що... потім голуби э, гніздечку звили. Ні, знаєш, я думаю, що дело не в событиях, которые відбуваються в калуше, а в людях, вот, которые нам о них общають. Я теж так думаю. А можна ще раз показати цю статтю? Мені здається, що вони не стрічку перерізають, а туалетний папір реально. <сум> да, кстати, похоже, да? Нарізають уже сразу порціону, знаєш. Заплати 50 копійок і шматочок, так би мовити, щастя для твоїх сідниць, не кам'яних далеко, от він уже готовий нарізаний. Це, Це називається оптимізація. Абсолютно точно. А, Піднятися так. можна на регіональному рівні. От как бы То есть, судя по заголовку, то есть ничего, ничего смешного и хорошего нам не светило. А на Миколаївщині зафіксували три випадки хвороби лайна. початку весни мешканці Миколаївщини страждають від укусів кліщів. За допомогою до лікарів звернулося 14 людей, троє з яких із хворобою Лайма. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала виконуюча обов'язки головного лікаря Миколаївської обласної інфекційної лікарні Світлана Федорова. Казалось би, що здесь могло нас заінтересувати? Ну Боже, що ж написала Світлана Фьодорова на своїй страні в Facebook, тепер цитата. Це хитре створіння кліщ кусає і одночасно впорскує в шкіру анестетик, тому самого укусу ви можете не відчути. Причому, якщо самці кліщі посмоктали собі, наїлися, і як ті нормальні мужики можуть відвалитися і піти у своїх справах далі, то самки можуть сидіти до 10 днів. Смокчучі, як-то кажуть, будь-то не в себе, стають жирними, мерзенними і сірими. І поступово чорніють. Ось вот, вот так, ось вот, вот така, от о толстих мужеподобних кліщах і мерзенних самках. Наступна <різь> новість з Маріуполя. П'яний маріуполець срубив японським м'ячом єль. Накануне Нового года, 30 декабря, подвыпивший мариуполец возвращался домой. Мужчина увидел на пересечении бульвара Миатида и Морского ель и захотел забрать ее себе. Потом он, поэтому он пришел домой, взял сувенирный меч типа японская катана, вернулся и срубил дерево. Это азовская школа боя на мечах, знаешь, стир пьяного мариупольца. Мужчина в саде карится. И делает харакири. Да, не уточняется, делает ли он харакири в зале суда и как сильно раскаивается в том, что нарушил бусидо. Но я еще подумал о том, что хорошо, что ему не iPhone захотелось, который он, знаешь, увидел у кого-нибудь на, на остановке. Потому что, да. Так, ниндзя, ниндзя, айкидо, задаю ее слова. З пісні відомої групи Аквавіта. Ніндзя-Ніндзя Айкедо. Статі стат стат об айфонах. А, накрили банду бабусь з айфономанією. У Кременчуці орудувала банда бабусь, що віднімала мобільні телефони у місцевих мешканців. Масовий потік заяв про крадіжки мобільних телефонів поставив на вуха правоохоронців. Причем видишь, что такие бабушки брезгуют айфонами, ой, брезгуют андроидами. Такие бабушки выбирают iOS. Я думаю, что это ай-бабушки. <связываем> там можно запитать Антона, там у Верки Сердючки был такой образ маньяк Антон Скременчуга. Так мне здається, в это много. Бабушки, маньячки с айфонами. И ты увидел банду бабушек, а войска такая, ну такая порядная войска, там пляшка с кефиром, значит, батон, и такая гоп по голове, знаешь. Нет, они, они сидят такие под подъездом. На, да, на картонах, знаешь, да. На, набирают друг друга по айфону, такая, и такая, о, проститутка, яка пришла. Проститутка! Может быть, даже в FaceTime. Не знаю, не знаю, есть ли 3G в Мариуполе. А, в Энергодаре... На видмина ведь за Запориже, в Мариуполе 3G Е. Да. В Запориже Винкрывый. Вы говорили, говорили о Кременчу а, В Энергодаре полиция расследует преступление, совершенное во сне. А, автомобиль был угнан в сновидении потерпевшего, о чем он прямо сказал во время допроса. Так сказать, под роспись. Несмотря на странности и откровенные нелепости, материалы этого дела уже насчитывают 142 страницы и, возможно, войдут в учебники криминалистики. Шикарно. Я вважаю, что это шикарно, это нормально. Честь, хвала. То есть, наснилось, иди в полицию. Мне приснилось, что у меня вкрали миллион баксов. Правда было? <рес> не, ну ты ж понимаешь, что расследовать возьмутся только если действительно приснилось. А не ты придумал, что тебе приснилось. Это же полиция, Роман. Серьезные люди. Ну да, у нас Генпрокуратура тоже серьезно. Главное не спровоцировать вертолетный синдром. мене украли мільйон баксов. А, у чувака есть бабло. Сейчас мы на вертолетах его спасать. Будем. Знаешь, как по точно тижня. Да, я, я следил за. Це прекрасно. За а ты летал на вертолете коли-небудь, а? На вертолете? Да. Не, ну я, я же не налоговик, слушай. А я летал. Но я тоже не подкидываюсь, ну ничего. А, вот вникни в следующую новость. А, киевлянка редиска и одессит Шнурок. Кошки Куклачева оказались украинцами. А, по словам артиста, его попадание в базу миротворец это санкции против украинских детей. То есть на этой неделе миротворец внес Куклачева за его многочисленные заявления и гастроли в свою базу. Ну и Куглачев прокомментировал это. Смотри, слушай его комментарий. 30% пушистых артистов в моей кошачьей семье – выходцы с Украины. Кот Кутька, с которого все началось, из Черкас. Кошка Редиска из Киева. Шнурок родился в Одессе, а банан прибыл из Харькова. Мені жаль, що тепер у них не буде можливості посіти історичну родину і повідатися з родственниками, заключив руководитель театру. Коти жалобно ридають, Но там є нюанс. Ти розумієш, що Куклачова тупо душить жаба, тому що його котів є без віз, а в нього нема. Ти розумієш чому? Ну, весь прикол. І це його помса. А ще одна новина в контексті Куклачова і сайту Миротворець. Як тільки група Іванушки Інтернешнл» потрапила на сайт миротворець і теж в Борисполі не пустили в Україну. Причому, що одна третина з цієї групи родом з Одеси. Кирило Туреченко його звати. Ну я думаю, І він не кіт. Это, это единственный на данный момент способ для Иванушек Интернешнл как-то оставаться на слуху. Я думаю, они даже попросили о том, чтобы их включили в базу миротворных. Нет, не, не, ты помиляешься. Иду я через подземный переход на Майдане Незалежности в Киеве. В каком Чув... году? Буквально позавчера. Там чувак продает сувенирную символику всякую. Стоит у него типа кипарь, тут тризуб. Патриотичный весь такой. И в нем в колонках типа «Тополиный пух, жара июль» я повертаюсь, скажу, чувак, ты выбираешь, або там снимай кипарь, або выключай этих Иванушек. Что за эклектика? Вот так вот. Вчера Вчор, иду, уже Иванушек нема, и замест чувака чувиха. А и что играло? Ничего что? не игра, уже ничего не играло. Трошка моя? Да, я по тебе скучаю. А, кинь забрив до магазину за продуктами. Тварина разглядала товары и была копытом, будто выброшивала еду. Это нормально? А я думаю, это, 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 это кон консюмеризм, знаешь? Вот-вот. Я только хотел сказать, что это Ксения Собчак, просто не признала сразу. Або знатушки. Тут интересно. Да, сайт советует читайте також. У Дніпрі полицейские гонялись за страусами. А раніше ми писали про коня, який любить грати на синтезаторі. Що це за це наркоманів, я перепрошую. Це факт, це факт ICTV facти ювіс, ну Факти, роман. Не домисли. Он действительно любит грати на синтезаторі. Поліцейські ганялися за страусами. Клас. А... Херсонщина все чаще попадает к нам в выпуске. А в Херсоне во время концерта убрали Олега Винника. Слава Богу! Роман, а тебе странные посылки не приходили там по день рождения? Может, стоит нам на новую почту заглянуть? Думаешь, мне Олега Винника по запчастям присылают, что? А теперь слушай саму новость. Самый востребованный артист Украины продолжил свой гастрольный тур. На каждую концертную площадку команда музыканта привозит манекен Олега. Поклонники певца, поклонники певца всегда с удовольствием фотографируются с фигурой своего кумира. Но в этот раз тысячи людей лишились возможности оставить память о событии. Манекен украли. Я думаю, что, во-первых, теперь по Украине будет выступать два Олега Винника. <laughs> Потому что, может быть, манекен вообще сам залил, и теперь сольник мусит, может Как <laughs> Полех Пинник, да, ну, такие, же. Отметим, Но что... Ну, есть же это, есть дидзю, а есть, как ее? Дидзёв. Что есть дидзёв? Дидзёв есть, а есть дидзю, да. Ну, так и Олег Винник и Полех Пинник. Ну, особенно, что для тайцев, взагалі это однаковые слова все. Отметим что, отметим, что Олег Винник дает не менее 150 сольных концертов. Стоп! Нет, стоп. Олег Винник... Еще раз. Отметим, что Олег Винник дает... Дает, менее, точка. Дает не менее 150 сольных концертов в год. То есть, во-первых, пока я читал эту новость, скорее всего, Олег Винник давал где-то концерт. А во-вторых, один Олег Винник дает 150 концертов, а Олега Винника смогут давать 300 концертов в год. Короче, мы потрапим в матрицу Олега Винника. Открываешь крышку унитаза, а там Олег Винник. Эту штуку можно масштабировать. Следующая новость. По следам Евровидения... На вокзалі Дніпра мужчина розгулював з голим. Чувствуєш, какой сильний асоціативний. Ну, да, Віталік ряд, так, Віталік Сидюк тренди задає, нормально. Після цього да -да. мужик поліз цілувати. Э... 20... 20... Та, 25 мая на железнодорожному вокзалі Дніпра был замечен обнажений. Сидюк, внущина. кого цілував, цього, актора. Вот. І Після цього цей мужик по поїхав силувати Вілла Смита. 25 мая на железнодорожном вокзале Днепра был замечен обнаженный мужчина. Об этом сайту сообщают очевидцы происшествия. Невольные свидетели стриптиза вызвали полицию. Патрульные приехали на место и пообщались с нарушителем. Мужчина объяснил, что просто попросил незнакомую женщину помазать его кремом от блох. Все? Да, на этом все. Но есть интересная приписка, знаешь... А, как обычно, такая в тему. А, при этом в Днепре, то и дело приходится встречать интересных людей в необычных ситуациях. Не так давно в центре города двое мужчин решили попить воду из лужи. А еще раньше мужчина в состоянии алкогольного опьянения устроил заплыв в песочнице. Я вчера ехал в машину, там по. Как ваша называется Борщагивка? А, Софиевская Борщагивка. Там, короче такие заплывы были вздовж дороги, тела лежали просто. Так что это нормально. Последняя на сегодня новость, Роман, она из Запорожья. Вау. А, в Запорожье нашли свежие следы Йети. Невероятно. Я прочитаю всю новость, потому что она феерична. Невероятно, но в самом сердце индустриального Запорожья, в заповедной зоне острова Хортица, обитает мифический снежный человек. Уфолог и другие специалисты нашли следы существа в хортицких плавнях. Мне вот просто интересно, уфолог и другие специалисты, это вот это кто другие специалисты? Гомеопаты и хироманты? Мамологи, кажется, другие специалисты. не будем обижать мамологов. Мамологи хорошие, хорошее дело делают. Специалистам удалось отыскать лежбище дети, сделанное из веток и камыша. Как оказалось, для жителей окраин Запорожья открытие не стало новостью. По словам запорожцев, им не раз приходилось сталкиваться с лохматым чудовищем, которое ворует домашних животных, рыбу и овощи с огородов. Также работники заповедника находили на кортице кости разорванных дикобанов интересно, не из-за этого ли существа в последнее время косули стали массово бежать с острова? Также эксперты, уфологи, гомеопаты и хироманты утверждают, что если посмотреть в глаза Ети, у человека может поменяться психика. Макс, пытание в сухому сухому коли в Запорижье включить горячую воду. Я думаю, что если еще раз перечитать эту новость, то и у нас может психика меняться, а не только у тех, кто смотрит в глаза ети. Ну, короче, ты там передавай привет Йети. Да, я в душ. Это мойте свои Як Ден Борисович зазначає, мойте свої ЄТІ, знаєш. Я в душ прощаться ЄТІ. ети. Пока.